Здравствуйте, это распаковка сетевого фильтра удлинителя, который я приобрел в интернет-супермаркете Розетка.ua, и сам торговая марка данного фильтра удлинителя тоже RZTK. То есть это торговая марка компании Розетка, интернет-супермаркета Розетка. Данный фильтр удлинитель продается в двух цветовых решениях, черном и белом. Это, как вы видите, решение черного цвета. Вот в такой картонной коробке, как будто бы из переработанного картона, продается этот сетевой фильтр. Он примечателен тем, что он обладает двумя розетками евростандарта и тремя USB портами, через которые можно осуществлять зарядку своих смартфонов, планшетов, пауэрбанков и так далее. В такой картонной коробке продается. Вот такая информация содержится на боковых гранях. Также тут есть более подробная техническая информация о максимальном выходном токе, как по электророзеткам, так и по USB розеткам. Габаритные размеры, номер модели и так далее. 2 года гарантия предоставляется на данный сетевой фильтр-удлинитель. Вот возможные сценарии применения для принтера, камеры и так далее. Коробка ничем не запломбирована. Ее можно легко открыть. Давайте это и сделаем. Посмотрим, как он выглядит. Внутри мы открываем, видим небольшой буклетик. Это инструкция по эксплуатации. Так она выглядит, максимально простенькая. Далее в коробке содержится еще какая-то бумажная продукция. Это такая вот карточка, опросник. И непосредственно сам фильтр-удлинитель. Снимаем пакетик. И вот таким образом он выглядит. Ой. Что примечательно, он совмещен с подставкой для смартфона или небольшого планшета. У этой подставки с внутренней стороны есть силиконовая наклейка, которая не позволяет царапаться экрану или просто поверхности. Розетки оборудованы шторками защитными от детей. Заземлением обычно евророзетка. Вот такой вот плотный в тканевой оплетке электрический кабель с евровилкой на другой стороне. Если не ошибаюсь, на коробке было написано, что 1,5 метра длина этого кабеля. И спереди мы видим 3 USB порта, 2 USB Type-A и 1 USB Type-C, а также клавиша включения и выключения, которая отключает, если я не ошибаюсь, все. То есть и верхние 2 электророзетки и подачу питания на USB порты. В общем-то, с обратной стороны присутствуют 4 антискользящие ножки, которые должны препятствовать скольжению, если на поверхность стола устанавливается. И также предусмотрен настенный монтаж, потому что есть 2 петельки для болтов. Ну, действительно, на лакированной поверхности вот просто невозможно, абсолютно невозможно сдвинуть с места. Как будто бы вот на клей мы ее посадили. В принципе, конечно, вот что для меня важно и какое есть желание, это вот таким вот, к примеру, USB вольтметром измерить вот тот ток, который выдают эти USB порты. Все-таки присутствует у меня желание измерить прямо в реальном времени на камеру выдаваемый ток USB портами. Давайте постараемся это сделать. В USB-A разъем установим тестер.
а с другой стороны кабеля USB Type-C, ну, допустим, подключим вот такой вот Powerbank, который поддерживает быструю зарядку 18 Вт. И посмотрим, какие показатели будут на USB-тестере. Подключаем. Смотрим, что получается. Итак, 5 вольт, 1,65 ампера выдает, 1,6 ампера, да, выдает в данном случае USB Type-A гнездо. Давайте попробуем вместо Powerbank подключить смартфон. Может быть, изменится показатель. Отключим. Сейчас, секундочку. Включили смартфон. Видим показатели 5 вольт. Практически 1,85 ампера. Quick Charge 2.0. Идет зарядка в режиме. Не знаю, хорошо ли это видно. Думаю, что видно. Ну, вот так. Вот такие показатели. Теперь попробуем, что произойдет в случае, если нажать вот кнопку выключения. Просто прекращается подача питания на все. На этом все. Уже точно. Благодарю за внимание.